Ось так ми раптово вибухнули у цьому ефірі, і неймовірно, неймовірно, красиво і вродливо стало у цій студії. Тим паче, що ну просто якесь свято сьогодні кінематографа. А саме тому, що у нас у гостях Ольга Піщикова. А вона майбутній режисер, так Олю? Да. Навіть можна сказати, нинішній вже режисер. Чому тому, що вже усім луганчанам презентувала свою свою стрічку, свою роботу, що зветься ілюзії. Давай розпочнемо розмову саме з приводу неї, з приводу твоєї роботи. Як взагалі прийшла ідея? і Чому така, така дуже чвернацька назва? Ну, ілюзія? по перше, по перше, що це? Це фільм, це робота, що це Розпо... Розповідай, будь ласка, сама, що це і як це виникла? Роска ну, Так, Звичайно. Ну, взагалі, це і звичайна була дипломна робота. Сценарій був написано два роки тому, коли ми писали сценарії дипломних работ, і должны были утвердити. Мой uh, не утвердили, потому что uh, ну, он сказал, что это снять невозможно uh, на уровне университета. Карпенко карьеры? Uh, не, мой мой художественный руководитель oh. Петрович Витер. Uh, и Поэтому я потом переписала сценарий, но через два года все-таки вернулось желание это снять. На уровне университета это невозможно, то вдвойне хочется, конечно, снять все равно. Снятый только в рамках Луганска, озвученный, смонтированный и так далее. Я думаю, что в этом плане, как первое Луганское кино, в принципе, для событие. Угу. Скільки повний метр? Ми так розуміємо, що це півтори години. Так. Да. Годинна двадцять пів... двадцять все ж таки роботи ну було не початий край насправді від проходження від сценарію і до власне отого процесу монтажа. І тому хотілося б одразу зрозуміти сили, які були покладені власне тобою на цю стрічку. Кошторис. Сили моральні моральні сили. сили, людські, людський фактор і багато інших. Яка творча група брала у цьому Ну, творческая группа на самом деле не очень большая. Я такой режиссер, который надо ну, обычно быть режиссер, пять помощников по работе с актерами, Власний по работе з с декорациями. Властности, лет земья. Да, у меня это все дело, как бы я сама. Только я оператор и актеры. То есть ни художника, ни по костюмам, это у нас все было во мне. Конечно, сил было много, но это очень интересно. То есть мне даже какое-то время там была депрессия, этот фильм, работа над ним это ну, это на самом деле такое счастье. Для режиссера вы себе не представляете, когда вот ты пересматривал этот фильм уже миллиард раз только у себя в голове, и тут, это по сути, мысль материализуется, Ты вставляешь DVD в телевизор и видишь на экране все то, что было только фантазией. Поэтому это было очень вообще здорово. А в принципе, фильм, ну, я не буду говорить конкретную сумму, но гораздо меньше, чем кто, любой, кто посмотрит, может подумать. Потому что очень много этому фильме сопутствовала удача. Вот как бы то дали бесплатно, это у меня все рестораны, там договоренность бесплатная, все заведения, все машины, все. Ну, там у меня есть сцена гонки, в которой участвует 30 машин. То есть они все просто мне помогали по-дружески слишком много вот получалось договориться, вот просто из желания помочь, из желания там, помочь даже луганскому какому-то искусству или просто мне. Поэтому, в принципе, деньги на него были... Ну, маленькие. Тобто не май 100 рублів, а май 100, друзів. Це абсолютно вірно. Так? А за яким принципом відбиралися актори? І скільки їх у, да, цьому, у цьому повному метрі? Ну, Где-то именно в принципе вообще актеров, я думаю, под сотню учитывая. Нет, нет, цікаво, режисер показывай. Режиссер, в принципе, сотни актеров. Я ось так зрозуміло, их здесь сотня. Значит, барыболовлю. А скільки в тебе авторов? От стільки. а в тебе. А в Михалковка шел. Да, главное, я имею в виду тих, кто имеет слова, кто что-то говорит, я думаю, где-то 25. отбирались они все по совершенно разному принципу например там главный герой меня это мы пришли я думала кто его должен сыграть потому что роль на самом деле сложная на конкурс мистер луганск и там смотрели номер там таланты и там мальчик читал монолог ну объявили что это будет монолог а я ну как бы помимо этого я занимаюсь организацией мероприятий я не раз организовывала там мисс луганск всякие конкурсы красоты и я знаю что э, актерское мастерство как талант на конкурс талантов не смотрится на сцене и что ну, внимание зала теряется они пьют но ну, я столько это раз видела А этот мальчик выходит и начинает держать внимание. То есть как-то вот вся публика смотрит на него, внимание только на нем. И мне очень понравился именно как ну, я же училась на режиссере, и я могу оценивать там, с профессиональной точки зрения, как актер. И вот таким образом выбрали главного героя, то есть я его позвала только за талант. І його прийшлося так, як типаж не підходив вообще, угу. Ми його перекрасили, пострігли, вирівняли йому волоси пластична Тот, операція. Силі попрацювали над ним. Але, але, ні, але ми красили, таки. навіть брові вищипувалися. <рес> брови вищипували це добре. Але, от як людина з вищипаними бровами, я хочу, хочу запитати: запитати Олю, чому? Тому що сцена і кадр це дві великі різниці. І я усі? вже там обіділася. Звичайно. І от як все ж таки. Режисер з освітою, київською освітою, класичною освітою, Карпенка Карго, правильно, може побачити людину на сцені і зрозуміти, зрозуміти що угу. це в кадр треба. Це він і в кадрі буде виглядати так само. Які риси? Це був Мені подобається просто, як він грає, понравився просто талант. І поэтому я вирішила спробувати. Угу. Тобто я за 100% звісно, не знала. Угу. І... А мене це. Так, перебуваю, перебуваю так на полуслові. О, у мене таке питання: ось все ж таки створення кінофільму, ось такого, так це більш творчий чи технічний процес, що перебільшує ось творчість творчі. творчість, Незважаючи на всі технічні такі моменти, які варто перейти для того, щоб все ж таки досягнути своєї мети. Ну тут любые технические моменты, они все равно связаны с творчеством. Даже там, как поставить камеру, там грубо говоря, нужно, чтобы это снималось там именно сверху, а не на что залезть. И да, технически это нужно найти, но все равно это творческая мысль. Почему именно сверху? Я там хочу этим передать, там, например, что, ну, не важно, что там происходит, важно там именно обстоятельства или там место съемки, То есть в любом случае каждый кадр, э, то, как его снимать, надо решить. Но сначала э, надо именно творчески понять, как, почему его так надо снимать. И почему именно так, а не как-то иначе. Но и в принципе э, вся техническая сторона все, все равно стоит на операторе, на освещении. На, ну то есть это не совсем... Я контролирую, конечно, я смотрю в кадр. Но уже смотрю на это не как там, вот мне кажется, здесь нужен другой фильтр. я смотрю на це як на художню картинку, там сколько вона передає атмосферу. Я кажу, вот здесь трохи теплі, тому що сцена тепла, наприклад, так. Тобто фахівцям все ж таки довіряти потрібно. Ну, свої Знаете, от ми, Главное, так говоримо, правило, говоримо, говоримо, так все говоримо, говоримо. А краще Добре. один раз побачити, аніж сто разів почути. Давайте коротенький ролик, трейлер його називають сучасного сучасного э, сучасно кінематографіста. Давайте і побачимо зараз на ваших екранах. Дивимось. Ось так, шановні друзі. Ну, дійсно, дійсно так от подивишся і зрозумієш. А щось, щось з форматом не так здається. Ну, телебачення трішечки на 16 на 9 yeah. здається, так? <гум> ну, і, звичайно, хочеться запитати, яка головна мета була? Що хотілося показати, сказати таке найважливіше? Ну, в этот фільм, по суті, як... То, что внутри меня, и все там мысли, которые основные, хочется передать, это то, что, видимо, сейчас не совпадают с сутью, вещи не такие, как кажется на первый взгляд. То, что цена, успех может принести счастье только если цена его честная, что цена успеха не всегда такая, как нам кажется, опять-таки, что все не так, как кажется. То, что самое ужасное, это обманывать тех, кто верит тебе. То, что самое вообще святое в мире, это дружба. А также мое, там, допустим, видение, что ада и рая, как вот, сад, в котором все бродят, котел, в котором все варятся, такого нет и, Потому что в любом случае все относительно, нельзя поделить людей на хороших и плохих То есть там есть мое видение жизни после смерти И, в принципе, весь этот фильм, ну как это, передача моего внутреннего мира, то есть моих мыслей, которые тоже, ну, мои иллюзии, по сути, может быть Ну, от все ж таки, знаєте, завжди, от завжди цікаво, от, коли розмірковий над своєю роботою режисер стрічки, ну, сценарист, режисер над своїм твором. Але от показ відбувся минулої п'ятниці цієї стрічки. Скільки людей вже подивилися цю стрічку і розділили ваші, вашу точку зору з приводу неї? Ну, на самом деле, не всем так. Я сделала это черновик. Я сделала премьеру на своем дне рождения для своих друзей. Ну, там 50 человек посмотрела. И сделала вот так как актеры, которых я не приглашала, так как не все мои друзья, требовали показать им хоть что-то, хоть в каком состоянии он сейчас. Я показала им прошлую пятницу. А но у меня до переделы это очень много. То есть я свезла в Киё, показала художественному руководителю, который мне написал 61 замечание, в которые относится, допустим, полная переозвучка. Поэтому именно чистовик этого фильма, полную готовую версию, я думаю, что э город, ну, я собираюсь снять кинотеатр, все красиво показать там за грандиозный А участвовать. Астрока. Коли можна буде побачити луганський повний метр режисера Пищикова? Я думаю, март-апрель. Тобто працювати ще довго над ним доведеться, так? Ну, якщо повністю переозвучувати місяць полтора, два так. Да. і в Київ надо їхати. Ну як лічність згоди зі закончимо, то я зразу буду займатися. Я так розумію, що е, треба зняти фільм, потім на нього подивитися, так вже як глядач, так і зрозуміти, що все ж таки, ось це це і це треба переробити. Тобто, не просто у студії, там у технічних яких е, якихось приміщенням дивитися, а вже у кінозалі, так як ви це зробили, подивитися і вже зрозуміти, що треба переробити. А взагалі, от е, фільм і кіно як мистецтво. Ви сприймаєте сприймаете туда своєї душі? Чи кіно це те, що ви робите власними руками? Нет, мне, я вообще выбрала эту профессию, потому что мне кажется, что, ну, может быть, это смешно прозвучит, но режиссера самая большая власть, которая вообще только возможна, потому что там политика, все это, ну, это может быть деньги, это может быть какие-то управления людьми чисто физическое, но это не управление сознанием. А, ну, говорят, что кто-то из команды Гитлера сказал, что любая, даже самая мерзкая идея может быть донесена до людей, если она высказана с помощью произведения искусства. И каждый человек смотрит кино и ему очень легко внушить. Сколько раз обвиняли фильмы в пропаганде курения, потому что когда там героиня, даже в том же основном инстинкте, красиво курит, только после этого начинается то течение, что там женщины по всему миру начинают курить. То есть можно сказать что угодно. И мне кажется, что если фильм, вот уже режиссер такого уровня, что фильм, как голливудский, смотрит там, практически весь мир, то насколько он может изменить этот мир через сознание каждого зрителя, заставить его думать о том, что ты хочешь ему сказать. И это будет не жестко, я, ну как там, я не знаю, монархи, я сказал думать так-то. Это будет настолько тонко, что человек даже сам не поймет, что им управляют. Ну що ж, Ольга Піщикова, режисер, яка керує цим світом, не побоюсь цього гучного слова, яке обов'язково справдиться через певний час. І я цього разом із Дашою вам бажаю. Дякую. Дякую, що прийшли до нас сьогодні у студії. Ми продовжуємо нашу програму. Продовжуємо її з найголовнішого, що може бути не у кіно, а на телебаченні. Це реклама. Дивимось.